Я хочу вспомнить историю судейского беспредела. Ответный матч полуфинала ЛЧ 2009 года между Челси и Барселоной. Первая игра закончилась безголевой ничьей. Противостояние обещало быть равным и упорным, но уже на 9-й минуте Эссьен открывает счет. А дальше начинается судейский цирк. На 23-й минуте Алвес отталкивает Флорана Молуда в штрафной, но арбитр указывает, что фол был за ее пределами. Спустя 3 минуты Эрик Абидаль откровенно фалит на Дидье Дрогба, но арбитр разводит руками. Таких эпизодов было много, но самый яркий из них случился в концовке матча. На 93-й минуте Иньеста шикарным ударом сравнивает счет. Челси мчится в атаку, назначают угловой, отскок, удар Балака в руку защитника, и судья стоит в метре и разводит руками.